Возможно, некоторые из вас на моем канале видели ролик о том, как я делал вот эту вот кровать. Он вышел примерно 2 года назад, и ссылку на этот ролик, естественно, я оставлю в подсказках. Пришло время подвести некие промежуточные итоги и рассказать о том, как эта кровать справилась с 2-летней ежедневной эксплуатацией. Давайте начнем с каркаса этой кровати и посмотрим, насколько он сохранил свою жесткость. Для этого я сейчас немножко уберу матрас и покажу вам, насколько этот каркас жесткий. Мой вес 90 килограмм, и я вот встаю на царгу. Упс! Она даже, честно говоря, не замечает этого. Вот я могу попробовать пошатать спинку. То есть, ну, как вы видите, все очень и очень жестко. Причем кровать сделана на разъемных фистуловских соединениях. То есть она, по сути дела, разборная. И вместе соединений никаких люфтов, никаких качаний не появилось. Вот рамка с ламелями. Вот с ней были небольшие нюансы. Ламели вставляются в гнезда этой рамки, и при нажатии на них они издавали характерный скрип. Выглядело это примерно так. Но, причем сначала этот скрип был, ну, скажем так, достаточно терпим, а после определенного времени, ну, он стал просто невыносимым. То есть спать на этой кровати стало просто невозможно. И мне пришло в голову вот такое вот решение. Я достал все эти ламели и с помощью пневматического степлера прибил к ним такую тканную ленту и поставил их на место. Это, скажем так, убрало вообще люфт этих ламелей. Они так болтались в этих гнездах. А сейчас они стали здесь находиться довольно-таки жестко. И так это хорошо, сбитенько так все получилось. И полностью ушел скрип. Это, собственно, видео говорит, вернее, направлено на то, чтобы избавить вас от возможных подобного рода ошибок. Хотя они не являются критическими, но тем не менее лучше их не совершать и делать сразу нормально. Вот теперь на этой кровати можно спать без скрипа, отдыхать и не просыпаться при каждом перевороте сбоку на бок. В целом конструкция, я еще раз хочу повторить, получилась очень удачной, простой и надежной. Так что, если вы захотите повторить, можете посмотреть ролик и сделать себе такую кровать. А я буду продолжать на ней спать, теперь без скрипа. Всем пока.